Всем привет, с вами Бека, и опять маленькая информация. Сегодня не получится сделать обзор на кошку, на Аришу, потому что я недавно заснял видео, как я с ней ходил на улицу гулять, вместе с мамой. Но половина видео была вообще не видно, потому что у нас в подъезде очень мало света. Пол видео темнота была. Вот примерно, знаете, что было? Вот примерно вот. Вот наша кошка Ариша. Меня сейчас не видно. Вот так вот пол видео. Вот такая маленькая информация, но я сниму третий выпуск. Я сниму третий выпуск Бекусов. Он будет опять с картами. То есть карты, монеты, карты. Давайте смотреть. Включайте через минут 6 будет точно.